Ну, трохи ще й буде уже майже два місяці за ті три вулиці. Противник намагався непомітно підійти до позиції, запутався проволки. ми всі знаємо, сколько на сухому? Практично. Це їхній штурмовік. Скоріше за все по вигляду зачара, який намагався проскочити. Скільки позицій вам довелося змінити під час цього бою у тернах? Штук вісім, не менше. Це за один день? Ми вибирались дуже довго протягом 10 днів. Я вірю, що він бросає гранату першим. Крики, командир, Давайте, двигайтесь, якби. Тобто задача була взламати. когда в конце концов это все закончится. За пару десятков хат Тернов мы уложили не знаю уже сколько сотен солдат. Так, товарищи офицеры. Товарищи офицеры, все, продолжим работу. Основное усилие это терно. Есть населенные пункты, когда зашли в глубину и противник убежал. Сейчас вот смотрим, идет обзор. Очень часто, куда же большие города. А здесь бьются за каждый дом. А кто напротив стоит? С кем Сейчас, сейчас, сейчас осталась 60-я бригада механизирована. Сейчас противник намагался непомитно подойти до позиции, запутался в проволоке. Наши там рейнджеры стоять уже, хотят этот, его завалить. Командир батальйону іми керує. В принципі, він їх направляє. Вони знають, все, почали вогонь. Убили? Єсть. Хотів запитати, ви дивились інтерв'ю Соловйову, командира 144-ї мотострілецької дивізії з СРФ, полковника Василія Попова, де він розповідає, як наступає на 60-ту бригаду на вас на тернах. Так, дивився, трішки у нього щось не виходить явно. знає, що йому там задачу ставили до 2 грудня забрати терни. А він уже тут трішки, ну, трохи ще і буде вже майже два місяці за ті три вулиці, не можуть взяти. Усіяв трупами своїх солдат, явно кидав їх на м'ясо. Аби зробити якусь зірочку генеральську. Які втрати поніс Попов і 144-та дивізія, от, для того, щоб показати Соловйову гарний репортаж? По моїм скромним підрахункам лише підтверджені, дані, не ті, які там в підвалі. Вони вже майже 447 чоловік там поклали. Це тільки ті, що підтверджені. Ну 346 вони поранені, які теж підтверджені. Відео підтвердження, відповідно, фото підтвердження. Якщо брати техніку, то на цьому напрямку противник втратив 24 одиниці бронетехніки. Там це як танки, так і БМП, БТРи 82, Маталига є. Вот я не понимаю, когда в конце концов это все закончится. Неужели нашему командованию в Москве это нравится? За пару десятков хат Тернов мы уложили, не знаю уже сколько сотен солдат, абсолютно бессмысленно. Это продолжается уже ни неделю, не ни две и даже не месяц и не два. Это продолжается уже огромное количество времени. Неужели никто не может проверить то, что там творится? Паскит. Клосс. Є у нього рюзаки. Це їхній штурмовик, Скоріше за все, по вигляду зичара, який намагався проскочити, був своєчасно виявлений та забитий скидами з Мавіки. У нього також бачили тут, трішки, якщо покрутитись, може побачити, що у нього помпова рушниця саме для того, щоб збувати Mavic, але, мабуть, він. Не досить влучно з неї стріляє. Щось у нього пішло не так. Зараз присипа і все буде у нього плюс-плюс. Ви один з найрезультативніших пілотів бригади. Розкажи, будь ласка, про бойовий рахунок вашого бойового розрахунку. От що ви зробили? Які завдали втрати ворогу з початку наступу 144-ї дивізії, це який почався 22 жовтня. Е, з 22 жовтня до кінця жовтня е, ми нанесли втрати ворогу 34 і 40, там чим то 300 було. Це один ваш розрахунок, е, так, це наш розрахунок. Так. Е, потім е, з начала цього місяця Листопад. і, е, з листопада. Е, ну, по сьогоднішнє число 46 200 і 62,300. Неймовірно. Один розрахунок: 82 знищених російських окупанти за фактично там ще півтора місяці навіть нема. Так, просто нереально. Буває, що так за, за день, коли там активні штурми йдуть, то можна до 30 до 30 військовослужбовців противника знищити. Це лише ну, підтверджені дані, щоб коли вони саме лежать і е, Підгодовують наших свиней Тернівських, які там бігають, їх їдять періодично. Також жартама план виставляє, що щоб противник там активності небагато проявляв, треба в районі Тернов. За зранку, грубо говоря, до 18 годин, хоча б 10 12 двохсотих їм зробити. Тоді він трішки не такий активний. Не, не, ну, силы не может подкопить, а потом, чтобы пойти. Видео наблюдение позволяет одновременно более, выводить более 30 абонентов, что позволяет группе огневого поражения работать самостоятельно, убирая цель по заявке или подчиненных частей, кому мы оказываем помощь, на каком-то направлении. У меня все командиры вот прямо передо мной, я вижу что происходит. Любой командир мне докладывает, я уже автоматически войск не на экран. На нас сейчас в сторонах для разумения ИД три э, батальона 488-го полку, э, 283-й полк уже стерся, 148-й разведбат уже стерся, э, 254-й э, полк э, загон штурмовой уже тоже стерся. В принципе. Я военнослужащий 144-й дивизии, 254-й полк. Мое начальство сирота Иронин, который отдает приказы соответствующие воинской службе. У меня дырка в животе. Я просил откат, потому что не могу продолжать дальше идти никуда. У меня контузия сильная. Они мне не дают откат, а говорят, обнулись меня. Расстрелять из-за того, что я не дошел до точки, потому что я просто не смог. 224. За мной код трех слоты отправляют вообще просто на убой. Вот их вообще не имеет значения вот. Я упал, меня завалило, под завалом после камикадзе его позвоночник или двигаешься они все равно если задача не выполнена обнулить себя, либо иди вперед в основном наших ребят которых отправляют вперед там под артиллерию под все сверху снизу у нас никакой поддержки нет ни пищевого удовольствия вот. как обещали нас будут наши птички там контролировать помогать нету ничего обещали будут купола от птиц тоже нету ничего просто отправляюсь и все. Вот у нас было более 100 человек, это только наш первый. нас осталось, наверное. Да откуда мы сейчас знаем, сколько нас осталось? Вообще никого, считай, не осталось. Практически. Все двухсотые. Я Олег Кузьмой, Марков, зам командира взвода, командир отделения. А? Меня хотели обнулить из-за того, что мои ребята не смогли пройти дальше. Там убой, там просто убой идет. Вот. Я прошу у вас э, помощи, помощи, помощи президентам, всех, у всех, у всех, Военной прокуратуры помощи, чтобы нам помогли нас спасли, если даже кто-то еще здесь остался, этих ребят спасти, вытащить отсюда как-нибудь. Также я отношусь к 254, вышка, этой же целковой приказе. Вот. Нас просто, ну, вообще, ну, дали нам, изначально, когда сформировали, дали нам <как> сажать птичек, дали нам ружья для птичек. Дали... Ну, полностью все нам дали, чтобы мы двигались. И самый последний момент у нас все отобрали. Все отобрали. День отправки. И погнали. Просто как пушечное мясо. О, ще один пригарював стоїть. Мабуть, змер стрижка. Ти диви, він без зброї? Є зброя чи ні. Ззаді. Зараз побачимо. Бронежилета нема на штурмовиці. І зачасту ці, які ходять без, без бронежилетів, без зброї, це або в минулому штурмовики, які відмовились виконувати задачу, так вони відповідно карають їх, відправляють на позиції. Причому говорять навіть, що... Йди туди, а вони не знають, там, їхні сидять чи наші, і приходять просто до наших потім, думаючи реально, що ви йде до своїх. Бувало такі випадки також. І такі ж вони ж самі потім розповідали, що за що їх так відправили. І ще мені сподобалося, що там один розповідав, як вони жертву Бабаєге приносять. У нього був вибір, його могли б або жертву Баба-Яге принести, або він пішов а, а, нести ну, Поповнювати БК на позиції переднього краю. Е, вони своїх п'ятисотих, які відмовляються, прив'язують скотчем до дерева, причому так, щоб вони ярко світилися і чекають, поки вночі прилітить бабаягада, скине на них якийсь боєприпас. Ну, потім, що вони з ними роблять, я не знаю, але, як правило такі не виживають. Тобто 144 та дивізія приносить жертви БАБІЯ Є? Так, Бабі да, не тільки 144-та, 144-та також. Е -е... Я скажу, що і в принципі в 25-та армії 67-ї дивізії е теж таке проглядується, теж нам розповідали таке полонення. Нещодавно був е було оприлюднено відео. Бунт військовослужбовців 19-го танкового полку ЗСРФ. В зв'язку с чем Вони так массово відмовились выполнять боевые задания? Мы военнослужащие штурмовой роты 19-го танкового полка 25-й армии. В данный, в данный момент мы занимаем круговую оборону. По ту сторону пидасы, которые долбит по нам день и ночь. А по ту сторону... Наши же, которые хотят нас всех обнулить по той простой причине, что мы отказываемся выполнять их тупые, необдуманные, пьяные приказы. Наш командир батальона Раченко Сергей Сергеевич, позывной атлас, несколько дней назад начал обнулять наших бойцов. В прямом смысле слова, совершать самосуд, убивать наших людей вместе со своим товарищем, который относится к группе В. И убивают пацанов за то, что они отказываются идти вперед. А то причині, потому що теряют кожен заход 90% личного составу. Стандартна ситуація, як оно буває, коли пачками на бой заганяє орков. Вот так і вийшло. Так, а перед цим вони добряче провалили свої штурми на позиції. А ще перед цим їх трішки вибили з попередніх позицій, які вони намагались повернути, і якраз таки проводили ці штурми. Теж безрезультатно. Вот здесь сложно было. Когда это все мы начинали, видите, все, все исчерчено, все опорных пунктов. Годами, представляете, все это было. На, в каждой посадке опорный пункт забетонированный, подготовленный, прошлый мир, прикрыт артиллерии, Каждый сантиметр давался очень тяжело. А, расскажи, пожалуйста, чьи справди терны – это такая фортеция, как это рассказывает российский полковник, командир дивизии. Да нет, это банальное село с погребами, с консервацией. Вот с бабушкиным соком с огурчиками все Бетонные укрепление про какие это только бетонный пол в доме и все без вариантов но там хата одна может быть там я как не помню какая то хата была шикарная там было плиты перекрытия да это было здорово она продержалась там сутки горела там два раза но тем не менее А так конечно там ну украинская сила где слава богу был железобетонный пол да это ну то есть где-то там ребята копали. А так это просто норки. Вовремя перекрытые затянутым деревом, вовремя подуманный руководством, где-то запаслись, где-то притянули ребята. Ну мы заходили, я-то заходил, село было одно, а вот когда я уходил уже с Мавиком, такое ощущение, да, что я шел по Марсу, потому что это кратеры. Все, все разрушено, я даже не понимал, где я нахожусь. Даже не смог, я не было никаких ориентиров, не мог к ничему привязаться. Да, не жалеет безлимит позволяет работать очень как они себе как бы ну, безлимит работают э, массированно квадратами площадь площадями если наша работает точечно то эти работают площадями туман и по туман они собственно зашли максимально близко как раз у меня смена произошла ребята подошли поменялись вот. И э, малыми группами начал, начал, начал собой, завел собой ближний бой. Сколько российских штурмовиков вышло бы безпосередньо в атаку на вашей позиции? Сколько вы бачили? Мы по братым справа, который был поставлен, он увидел противника справа, открыл огонь, потом переключился на середину, и я увидел ну, 5, 6, 7, точно они были. Ну, они грамотно заняли позиции сконцентрировались спереди на три часа и один начал отодвигаться или два человека начали отодвигаться слева то есть они с трех точек вели, вели, вели контакт, контакт. начался вели бой стрелковый у меня только визуальный контакт 15 метров с моим побратым Мартис, которым мы фактически даем остались. Он доповедает, что у него кончилась быка. Вот это стало главной проблемой. Вот. Это а была передовая позиция, у вас там не было достаточной количества Не, а, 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 получилось как, что времени заряжать с бутылок, с полторашек, физически нет, потому что очень плотный огонь, и они постоянно пытались передвинуться. Вот. И он кричит мне, давай, давай БК, я кидал магазины, но то долетала, то перелетала, то московальная сетка. Вот. И в какой-то момент он кричит, что у меня клин. Что в противник в этот момент? Вот они до вас они... подходили, вы видели, а... насколько близко они были, что удалось завдать ему вражение? Противник визуально нас не видел. Он так понимал, где мы так примерно находимся, и подавлял постоянно огнем. Но один максимально приблизился на 15-10 метров, порох его затрюксотил. Я при диске посмотрел, влезать я не мог, потому что не влезал в свой окопчик. Вот. И увидел, что он ползет в мою сторону. Ну, что меня удивило, честно говоря, я думал, что он будет в теплом направлении. Как бы, Привязанный, сидя уже с жгутами, все равно лез ко мне. Хотя я явно был на возвышенности, но там было понятно, что у него я на ней приоритет. У меня оставались э, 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 две гранаты. Я одну закинул, как бы движение прекратилось. Да. И в этот момент я вижу, поворачиваясь направо, вижу, что артист, артиста обходят с правой стороны группа. Два, два-три, вот не помню, потому что все бы весь был в рации. Я вижу, что он бросает гранату первым. Крики, противник подают по рации, что там они ранены, там крики, ну там везде, в принципе, тем более еще у меня рация это постоянно, там передо мной разговоры, командир, давайте, двигайтесь, как бы, то есть задача была взломать. И вот, и он бросает вторую гранату, он пустой, бежит ко мне, ну как бежит, это было мгновение, он вылетел, прыгнул ко мне в окоп, у нас осталось двое, ну, в одной, в одной лёжке, вот быка и у меня осталась одна граната. Ну, одна граната осталась. Я доповив, что все, как бы у нас быка нет, автоматы заклинило. Команда не говорит, давайте делайте перекат. Я говорю, нет, с перекатом пока жопа, говорю, без вариантов. И говорю, давайте я вызываю огонь на себя. Артиллерия отпрацювала? Да, артиллерия очень очень точечно и продуктивно, ну, здорово отработали по квадрату, потому что и контузии, я слышал контужи, я контужен, слышал, что и трехсотых, ну, очень здорово отработали, и мед потом подключился, вот. хорошо, что была смена АГСников расчет в Серку, отработали тоже очень здорово, тем более их визуально хорошо видел, и пульт не принимал никакого участия корректировки боя. В принципе, я все дали возможность корректировать самому. Вот. Они, в принципе, нанесли тоже большой, большой урон. Вот. вот так, что еще по этим осталось? И тут момент я вижу, что с левой стороны противник в четырех метрах обходит меня и подходит к моей норке. Я залезаю в норку, показываю, что сверху сверху пид и он начинает делать он стоит на нашей лежке вот и начинает делать прострелы над головой у того да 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 он стал над головой мы замерли он начинает по нам стрелять ну, Нас... просто просто робыть а может да но он, он, он видит просто эту норку потому что она не накрытая была ну так она накрыта и он туда делает прострел но он не понимает что еще под ним норка вот мы в этой норке сидим. Вот он делает прострел, разворачивается, отходит на 2 метра и заходит за здание. Мы же были под зданием, у нас позиция под зданием была. И как только я вижу, что он повар... заходит за угол, я артисту показываю, говорю, что давай бежать. Давай бежать. Он махает головой, я выпрыгиваю, как мастер спорта по карате на <laughs> черный пояс. И начинаю бежать, вот, и слышу, что бежит он за мной, и мы бежим вдоль этих деревянных сараев, вот, я краем глаза понимаю, что там тоже находится противник, я вижу тоже что некоторые тоже поворачиваются на нас, я поворачиваюсь на них, я все равно бегу, они-то думают, что это как бы свой, мы сняли все скотчи, потому что, чтобы нас во время боя нельзя было легко идентифицировать. Вот. И я слышу, что начинаются щелчки сзади, этот, от которого я пробежал. Но у него клин. Вот, и я... Невероятно, и это... невероятно Да. да. Мы добегаем до Деряны Стараев, и чех кричит э, э, позиции соседние, чтобы они не стреляли, потому что те готовились тоже встречать пидов. Они были заряжены, то есть мы близко бегали на них, на свои позиции. Вот, и туда глушили связь, очень было... со связью, фактически, фактично ну, тяжело було. Вот. І ну, повезло, перебіжали и і потім к своим. Скільки бійців було вам підпорядковано в вашій групі? Шість. Угу. Скільки позицій вам довелося змінити під час цього бою у Тернах? Штук 8, не менше. Це за один день? Ми вибирались дуже довго протягом 10 днів. За 10 днів вам довелося змінити в тернах 8 позицій. Плюс-мінус, так. Скільки вам вдалося ваша група знищила російських штурмовиків під час цих бойових дій. Ну, я думаю, що 9 точно. Розкажи про операцію, де ви зачистили кілька позицій одночасно. Зайшли ворогу з фланга, в посадку, зачистили. Нам пройшлося. Скажімо так, з скритним переміщенням і дуже складним рельєфом ясності, виходить ворогу в тил, ну і відповідно, проводить там роботу. Після того, як ми повернулись уже, ну, можна так сказати, додому, то по перехватам. Ті, хто нас вели, наше керівництво, вони знали, що ворог нас бачить по своїм каналам, ну, по своїм квадрикам. Но, саме цікаво було в тому, що е, днем на ту позицію зайшла ворожа штурмова група. І вони думали ж на нас, що, що ми це вони. Тому нам, скажімо так, Проще та операція далась вибити центральну фронтову позицію, яка була перед нами. Mm -hmm. да, це, звісно, звучало дуже смішно, і потім, коли наші пацани вийшли туди на участок робити, то наше керівництво пацанам передавало, як їм треба рухатися, щоб ворог думав, що це його бійці. А на той момент це вже там були наші. Був штурм села Терний зі сторони Нєвського. Там за день ну, спільними зусиллями було розбито дві колони. І ці дві колони вони навіть не змогли дійти до наших позицій, тому що спрацювали всі. Там працювали всі і арта, і міномети, і фіпівішки, і скиди, просто пацани відпрацювали на 5 з плюсом. Ну, і... Так само дуже велику роль е, грає піхота. Якби там зараз війна не виходила на рівень цих безпілотних систем, там квадрокоптери, там всякі безпілотні модулі, можуть бути наземні, там техніка, все ну як ти не крутий, без піхоти нічого не буде. Друже, дякую велике тобі за твою службу і бойову роботу. Велика честь і дуже приємно, що. Такі круті хлопці безславні працюють в 60-тій механізованій бригаді. Це не тільки мені треба подякувати, це треба подякувати всім. Один в полі не воїн, який би він добре підготовлення не був. Це завжди командна робота.